такую стружку металлическую обнаружили в поддоне двигателя. Что за стружка, откуда она взялась, неизвестно. Будем разбираться. Алюминиевая стружка. Срезана как будто резцом на станке. Будем смотреть, откуда нам появилась. Искали долго мы стук в двигателе, вот наконец нашли. Вот она, трещина в маховике. Вот она показывает трещинка. И вот так он чиркал об корпус, об алюминьку. Вот, и поэтому так стучал. Вот она, гадская трещинка. Полмашины, конечно, мы разобрали. И поддон сняли, и то сняли, и пятое, десятое, наконец нашли. Вот теперь будем ставить другой маховичок. И я думаю, все будет нормально. Вот еще раз показываю трещинку. Вон, да, если видно, конечно.